Здравствуйте, меня зовут Алена, и я представляю бренд Net. Мы создаем социальную сеть, которая предоставит возможность быстрого поиска необходимых контактов и связей для успешной реализации проектов. На прошлом воркшопе мы рассказывали о плане реализации первого события нашего бренда. И сегодня, 27 ноября, мы провели первое мероприятие трехдневного бизнес-инициативы для школьников 9-11 классов. Ведь именно школьники в ближайшем будущем и станут активными пользователями нашей социальной сети. Первое мероприятие — творческий вечер, на котором ребятам было необходимо образовать команды, придумать название логотипа. Далее ребята были введены в тему проектирования, после чего приступили к выполнению заданий. Завтра мы расскажем им о том, как правильно упаковать свой проект, а 29 ноября проведем игру проектов. Сутью брендов событий является подготовка школьников к проектной деятельности через проведение мастер-классов. Такое обучение будет способствовать повышению уровня заинтересованности в реализации проектов и, соответственно, в реализации нашей социальной сети. Основными этапами подготовки и реализации нашего проекта являлись мозговой штурм 20 ноября, окончательное утверждение плана мероприятия 23 ноября, рассылка приглашений на интенсив школьникам московских школ и открытие регистрации на мероприятие 24 ноября и набор и обучение наставников 26 ноября. Приглашения были отправлены школам номер 354, 2095 и 1799, а также была произведена рассылка рекламных постов беседы старших классов через знакомых. Трансляторами брендов событий являются оформленные специально для интенсива аватарки организаторов и кураторов, использование логотипов и цветов бренда на слайдах презентации, а также оформленная в стиле бренда группа ВК, которая на время интенсива и стала главной платформой взаимодействия участников мероприятия и бренда. QR-код группы вы можете увидеть на слайде. Результатом событий является присутствие 84 уникальных участников, из которых были сформированы несколько команд. Примеры команд вы можете увидеть на слайде. Мы также попросили наших первых участников оставить отзывы о первом мероприятии в формате опроса со смайликами, чтобы точнее понять, понравилось ли участникам события или нет. Логотип нашего бренда состоит из названия бренда Net, обозначающего сеть, и покрытой связями изображения планеты, символизирующей объединение людей по всему миру. Визуальным оформлением бренда является логотип бренда, использование определенных цветов и шрифтов. Также прилагаем сделанные в процессе творческого вечера фотографии. Огромное спасибо за внимание.